как определить молодежи свою природу? Можете ли вы дать критерии, по которым человек может себя найти свой путь в жизни? И как образование может им в этом помочь? Это очень хороший вопрос. Да. Образование может помочь, конечно же, должно помочь каждому человеку найти себя. Это самое главное. Но образование может и сильно навредить. Угу. Например, если образование создает какие-то догмы и стереотипы, а оно становится препятствием этому. Но вот сегодня, к сожалению, как бы это не редкость, отсюда возникают наши вопросы современные, да? Как молодежи помочь найти себя? То есть мы что-то... Да. Потому что природа человека, она уже присутствует в нем. Понимаете? Есть. Нужно только принять ее. Давайте рассмотрим, почему трудно принять эту природу. Почему? Мы отвергаем собственную природу. Одна из проблем современного мира, что мы устанавливаем какой-то стандарт престижа в обществе. Да. Вот, скажем, престижно быть бизнесменом сейчас, богатым человеком. А вот бедным не престижно быть. Вот дворником не престижно быть, да? И вот куда мы сейчас все устремимся с вами? Вот в мою бытность, когда я в школе еще учился, было очень престижно стать космонавтом. Потому что тогда космос это были герои, самые передовые герои мира, были космонавты, понимаете? И нам внушали, что нужно быть героем, вот учиться нужно у космонавтов. Вот. И мы все мечтали быть космонавтами. Кому не лень вообще, понимаете? Никто не стал космонавтом, это был стереотип. Ну, вдохновляющий стереотип, конечно, был красивый стереотип, но не применим к каждому. Не нужно каждому быть космонавтом. Вот в чем вопрос, понимаете? И из этого престиж делать не нужно. И вот древние мудрецы объясняют, что есть природа людей, она делится на какие-то, классифицируется. Знаете, природа классифицирована хорошо очень. Она разумна. Среди людей есть простые рабочие, есть бизнесмены, есть управляющий класс, есть духовенство и учителя. Вот эти 4 класса вы всегда будете иметь. Как бы вы ни образовывали, вы не воспитывали, перевоспитывали, вы не избежите этих 4. И каждый должен находить себя в этих 4. Кто он из этих, врожденную свою природу найти. Никакого престижа сравнения не должно быть, что вот это плохо, а это хорошо. Вот плохо хочем, а хорошо быть, скажем, священником. Вот эти вещи не должны противопоставляться. В советские времена вот сделали серьезную ошибку. В Советском Союзе серьезную ошибку в образовании допустили. Стране нужны были инженеры одно время. Вот. И государство, оно стало привлекать молодых людей в политехнические институты, где есть льготная стипендия, льготное поступление, конкурса, то есть повышенная стипендия, ну какие-то льготы стало предоставлять. И масса людей пошли в эти институты ради льгот. Не ради призвания, да, как такого, а ради льгот. Ради этого престижа. Я инженер, это было модно быть инженером. И в результате страна получила очень большое количество плохих инженеров. И то же самое было в сфере медицины, медицинский институт. То же самое. Были врачи в стране. Тоже льготы, престиж, подняли это все, средства массовой информации, и лавина пошла туда. И в результате мы получили много дипломированных, плохих, без призвания врачей, понимаете? А теперь что не врач, что бизнесмен, понимаете? Вот как все это увлекалось. Вот в этом мире, где престижны только деньги, люди никогда не найдут своего призвания. Вы знаете, спасибо вам огромное. Я прочла такое потрясающее определение ведическое. Кто такой образованный человек? И мы-то полагали это множество дипломов. И вдруг я столкнулась с тем, что образованный человек – это тот, кто знает, как стать счастливым. Вот это определение меня просто, знаете, потрясло, потому что оно абсолютно в точку бьет. И действительно вот эти ненужные стандарты, они отягощают наше сознание. И дети, замороченные вот этой информацией, они не могут определиться в этом мире. Спасибо вам большое. Очень такое. Александр Геннадьевич, так сложилось, что каждое предыдущее поколение критикует последующее. И в том числе и те тенденции, которые наблюдаются в современном образовании. Вот на днях, она цитирует ваши слова, вы в одной из лекций сказали «критикуй», но критикуй и предлагай. Предлагаешь, бери ответственность и действуй. Какие шаги на сегодняшний день были бы, на ваш взгляд, наиболее действенными? Как могли бы мы одухотворить наше образование? Ведь изобилие новых предметов и технологий не дают возможности подрастающему поколению проявить свои лучшие качества. Ну и сориентироваться в своей природе. Вот этот вопрос тоже был. Длинный вопрос. Может быть, что-то уточнить?
не нужно никаких экспериментов. Мгм. Раз вы меня спрашиваете, я не хочу, чтобы вы делали какие-то эксперименты, не хочу давать пищу для экспериментов над людьми. Вот такое попробуем образование, да, и мы поколение теряем разумных людей. Вот такое теперь давайте попробуем образование. Опять у нас что-то не получается. Эксперименты над людьми не нужно делать. Нужно точное знание, точное знание. А образование начинается с познания самого себя. Вот тут вы не ошибаетесь. Вот тут не будет экспериментов. Познать самого себя. Постижение самого себя. Да, образование начинается с постижения самого себя. То есть учитель, прежде всего, должен быть сознающей личностью себя хорошо. Самосознающей личностью. Если он просто находится в какой-то иллюзии, если он тоже работает ради денег, ради карьеры, ради престижа, ради личного своего счастья, если он не очень заботится о других, то он ничего не скажет как бы полезного. Это будет эксперимент над вами. Если вы ради его карьеры учитесь у него, если вы ради его успеха учитесь у него, понимаете, не ради того, чтобы получить благо о себе, знать о себе, а ради личной карьеры кого-то, вас просто используют. Тонко или прямо, грубо вас просто используют. Мы уже говорили, что учительство — это материнство и отцовство, это бескорыстно должно быть. Поэтому познавайте самого себя. Вы есть то самое бескорыстное начало внутри себя. Найдите его. И вот тогда вы будете сами счастливы, научите других многому. Итак, чистый мотив бескорыстия, то есть развитие вот такого отцовского материнского начала, да? В первую очередь познать самого себя. И тогда этот мотив чистый, и все получится. Я есть частичка божественной любви. Я есть бескорыстная душа. Вот кто такой я. В итоге, в глубине. Вот это нужно познать в себе. Каждому. Хорошо. Спасибо большое.